Вітаємо вас у стінах Національного університету цивільного захисту України на урочистому нагородженні переможців другого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади з дисциплін Цивільний захист та охорона праці. Сьогодні кращі отримують почесні нагороди. Буду Вчора ми довго говорили о значенні сьогоднішніх і вчорашніх событий Олімпіади. Еще раз повторяю, что мы очень рады, что именно эти два, две олимпиады принимаем мы. Э, ну, даст Бог или определить руководство, будем и принимать в будущем, либо через несколько лет. Но ну, мы всегда рады гостям. И хотелось бы сегодня поздравить победителей, вручить им дипломы. Ну а тем, кто не стал победителем, сказать, что, как и в Олимпиаде, самое главное, в любой Олимпиаде, хоть и спортивной, важно участие, важно то, что вы попробовали свои силы. Ну, пускай где-то чего-то не хватило. Значит, все в будущем. Вы молодые, у вас все впереди. И думаю, не еще одна Олимпиада или конкурс международный, впереди, в которых вы сможете стать победителями. Еще раз поздравляю победителей и благодарю всех и студентов, и преподавателей наших коллег, которые откликнулись на это мероприятие и приехали к нам в Харьков. Александр Иванович, прошу. Спасибо, Александр. Спасибо, Александр Александрович. Ну, мне остается теперь поблагодарить хозяев нашей Олимпиады. Они были родоначальниками пять лет. Очень организованно, дружно ее проводили. И сегодня действительно с большим удовольствием мы хотим приветствовать всех олимпийцев, но поздравлять в первую очередь будем, конечно же, победителей. Прежде всего, участников Олимпиады вот, показали студенты достаточно э, серьезные знания, показали неплохие результаты. Вот, естественно, мы сейчас с большим удовольствием выучим э, 10 дипломов за первое, второе, третье место. Как я и говорил вчера, жюри оставило за собой право поощрить тех студентов, которые немножко, немножко не дотянули до призовых мест, но тем не менее показали тоже достаточно высокие знания. И таких у нас еще будет пять награжденных. Пожалуйста, Валерий Валерий Алексеевич. Спасибо. Уважаемые коллеги, мне очень приятно поблагодарить в первую очередь организаторов такого большого мероприятия, всеукраинского. Это говорит о большом стремлении поднятия престижа этой профессии, этой специальности. Мне приятно, как тоже авиационному специалисту, выпускнику авиационного вуза. Приятно отметить большое участие авиационных вузов в нашем мероприятии. Спасибо вам всем за активное участие, спасибо за ваше долгое, не совсем удобное путешествие и транспорт подводит, и погода подвела сегодня. Но все закончится хорошо. Дождь в начале пути это тоже хорошо. Ми славимо нашу вітчизну єдину, співучу, колиску, святу Україну, сплетемо віночка, вплетемо калину з барвінком рядочком своїй Україні, озвучимо пісню, в таночок підемо. Разом з Україною ми живемо. подъехал, просит ключи от подземного паркинга. Так напомни ему, что у нас в университете нет подземного паркинга. Товарищ генерал-лейтенант, вы, наверное, забыли, но у нас в университете нет подземного паркинга. Андрюх, приказ? Просьба. Розцвітай Україна, ти квітками калини і рости Україна. Щоб вони тебе, мило, захищати зуміли від усіх чужаків ворогів. Ниви та діброви, і садів окрас: рідна мати, батьківщина, ти ж одна у нас. Хай буде Україна багата та сильна, Та щоб горя не знала вона, щоб була вона вільна, щоб була вона гарна, Україна, моя чарівна. Хай же мир і дружба об'єднають всіх і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла і ясна. Рідна мати Україна. Ти ж у нас одна.